Всем привет! То, что россияне стали чаще покупать автомобили из Казахстана, это плюс для страны Казахстан как в технологическом, так и в экономическом плане. Поэтому о каких-либо ограничениях здесь речи не идет. Но перед тем, как рассказать все подробности, прошу вас подписаться на канал и поставить лайк прямо сейчас. За это в конце с меня не смешной анекдот. В одном из предыдущих роликов я рассказывал о том, что в России начали активно скупать автомобили. К сожалению, такие покупки сопровождаются рядом нюансов, в которые входят допы. Одни только коврики могут выйти в круглую сумму. Поэтому я хочу показать лучшие коврики EVO от DAF-CAR. 100% вы уже слышали про эту инновационную систему SOT, которая удерживает всю грязь, пыль и слякоть. При этом коврики DAF-CAR по размеру точно подходят под конкретно ваш автомобиль, с учетом всех особенностей пола. Используются только оригинальные крепления, такие же, как у завода-изготовителя. Поэтому они не будут ерзать по полу, когда вы их установите. Плюс они сохраняют свою эластичность круглый год, от плюс 40 до минус 40. Честно говоря, завидую такой их стойкости. Также есть 30-дневная гарантия возврата денег, если что-то не понравится. Вернут деньги без разбирательств. Плюс специально для моих зрителей, компания DAF-CAR предоставляет дополнительную скидку по промокоду YouTube. Так как теперь автомобиль стал некой роскошью, учитывая обстановку, мой вам совет: бережнее относитесь к нему, чтобы избежать лишних головных болей. Ссылку на коврики я оставил в описании, пользуйтесь. Министра индустрии и инфраструктурного развития Казахстана спросили, планируют ли власти контролировать рынок сбыта авто в Россию и другие страны. Законы экономики такие, что весь мир борется за рынок сбыта, и чем больше мы продаем свою продукцию, тем больше она развивается и технологично, и экономически. Это и новые рабочие места, сказал министр. Государство не видит какого-то большого ажиотажа, что именно россияне скупают местные машины. Есть информация, что покупают их сами граждане Казахстана и потом перепродают, но эту статистику собрать сложно. В любом случае, ограничивать иностранцев в покупке казахстанских автомобилей никто не собирается. Просто нужно увеличить объемы производства, а не следить за тем, чтобы кто-то не покупал. Мы все время ищем пути силового метода решения вопроса. Что-то запретить, у кого-то что-то забрать, кому-то что-то не пустить. Давайте экономическим путем решать эти вопросы. Надо стимулировать, чтобы наш автопром еще больше машин выпускал, сказал министр. Однако ни в коем случае не должны уходить за границу машины, которые покупались по льготной программе, отметил министр. Речь о субсидиях государства. Отдельным категориям граждан предварительно право купить автомобиль без первоначального взноса под 4%, чтобы самому пользоваться этой машиной. Вот тут государство Казахстан собирается вводить жесткие ограничения, чтобы конкретно эти автомобили не уходили за границу. Ну и обещанная мною шутка юмора. Если взять из квитанции графу «Капитальный ремонт» и умножить сумму из нее на количество квартир в нашем подъезде, то возникает закономерный вопрос. А где, собственно, дубовый паркет, витражные окна и швейцар в ливрее, приветливо распахивающий входную дверь? А на этом все, буду держать вас в курсе всех событий. Очень интересно узнать ваше мнение по этому поводу. Казахстан сдулся? Давайте пообщаемся и подискутируем. И не забудьте за мою работу поставить свой царский лайк, подписаться на канал и нажать на колокольчик. И самое главное, помните, мало найти свое место в жизни, надо найти его первым.